Здравствуйте, друзья! Сегодня мы показываем вам свою работу, которая была где-то 6 лет назад, и расскажем нюансы, которые возникли в ходе эксплуатации нашего оборудования. Очень большой камин. В чем его особенность? Он обложен, облицован, можно сказать, натуральным камнем, валунами. То есть это массивные камни. Они закреплены, естественно, не просто на растворе, а определенным образом анкерами, проволокой закреплено там к силовому такому каркасу. То есть у нас футировка, внутри каркас несущий, который принимает на себя нагрузку вот этих валунов. И непосредственно облицовка. Вот смотрите, какая здесь получилась история. Первоначально, как многие заказчики, хотят, чтобы веранда вот эта была открыта. И здесь также планировалось. Естественно, что получилось? Первая же зима показала, что холодно людям здесь находиться. И люди закрыли это все. То есть застеклили, двери поставили, окна. Но возникла сразу проблема. То есть если камин первоначально, видите, портал очень большой, и при открытых окнах, дверях, то есть, когда открыто все, при точной вентиляции хватало притока воздуха, и камин работал правильно. Как только застеклили все это пространство, воздуха при точной вентиляции стало не хватать, и он стал коптить. То есть люди сидят у камина, тут отмечают что-то, представляете, холодно. Закрывают двери, камин дымит. Чтобы он перестал дымить, приходилось открывать или окно, или дверь. То есть открывают окно, все, камин хорошо работает, но тогда сквозняк получается и холодно. Как это стандартная мера в таких случаях. То есть мы просто-напросто, во-первых, мы сделали приточку, то есть покажем отверстие оттуда вот оттуда, с той стороны, если просверлили, пробурили прям дыру такую не знаю, миллиметров 150, может 200, и подняли под у камина, и там несколько каналов провели, и сделали выход воздуха вот в эту щель. Вот сейчас оттуда тоже дует. То есть вот это блоки лежат на полосочки такие мы равномерно, чтобы приток воздуха распространялся. И эти блоки лежат просто так, без раствора. Вот отсюда приток. И все. И вы видите, если камину 6 лет, первый год он закоптился, то 5 лет он точно стоит. Видите, светлый, швы светлые, то есть это ни разу ничего не мыли. То есть он работает отлично, так как надо. Портал завозили. Что? Портал завозили. Да, то есть я отвлекся. Мы заузили портал. Видите, то есть если у нас первоначально вот это была форма, размер, мы его заузили немножко. Это я к тому, что совсем не обязательно такие большие порталы делать. Огонь, мы любуемся красотой огня, то есть нам надо, чтобы видны были языки пламени. А если тут наложить дров и все пламя туда, мы просто будем видеть, большое такое огненное пятно, а языков, то есть всей красоты пламени видно не будет. Кстати, могу добавить, что у каждой древесины свой язык пламени. Это отдельная тема тоже. Про языки, про цвет можно отдельный даже ролик снять. И из чего еще состоит этот комплекс. Печка под казан. Тоже мы сюда поставили старинную дверку. Комплект. Видите, тоже это было покрыто, как там патина такой золотой краской. То есть комплект дверок. И тоже, видите, полностью это старинная дверка в очень хорошем состоянии. Она исправная. А видите, немножко закоптилась. И смотрите, что мы сейчас вам покажем. Видите, печка выходит в этот канал. Она внутри канал проходит. И здесь это было у нас отверстие для вытяжного короба. И сейчас оно прикрыто просто картоночкой. Это, конечно, нарушение. И отсюда запросто было такое, что я так предполагаю, что эта дырка просто была открыта, ничем не закрыта. И, скорее всего, закопченность именно из-за этой причины.
И вот, смотрите, мангал. Ну, а повторюсь, первоначально у нас предполагалась эта беседка открытой, поэтому тут не особо... Ну, то есть окна не предполагалось, но поскольку деревянное окно и мангал, то есть вот хозяину этой бани пришлось тут мудрить. Но еще, как я знаю, не до конца это все еще доработано. Пришлось делать даже отдельный дымоход. Но все равно что-то тут не совсем все так, как хотелось бы, поэтому надо это дорабатывать. Пока что мы и не обсуждали этот вопрос. Ну вот снизу у мангала предполагалось, что будет ящик, ну тут такой для золы туда задвигаться. Но ящика пока тоже нет. Делать. То есть мы, кстати, такую же вот дверку приготовили им, чтобы все было в едином рисунке. Ну, чтобы дверку закрепить на этот ящик. Вот. Ну, тоже, что можно добавить. Вот это тоже глазурованный кирпич, шамотный глазурованный кирпич. Вот только заказчик пожелал сюда добавить, видите. Это тоже глазурь, кстати сказать, обжигается в печах при температуре 1200 градусов. Ну, здесь вот такие картины земледелия, выпечки хлеба. Такая вот тема. И вон там, как бы отдельным таким островом находятся мойки. Две мойки, одна сдвоенная и одна просто глубокая. Ну, естественно, снизу вот у нас по всему этому комплексу у нас такие ниши. Можно трещину сказать. Ну, трещина, да, тут как бы неутепленный получился один момент в этом комплексе, и зимой поднимает один угол, в общем, у всей этой постройки, и поэтому получается трещина. Ну, это не избежать. При желании можно, конечно, силиконом это все замазать, и пусть она, эта трещина, живет просто своей жизнью. Ну, страшного, в общем, ничего нет. Вот такой комплекс. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте, давайте обсудим все какие-то нюансы вас волнующие. В этой печке, кстати, сзади пристроена еще одна печь. Покажем? Пойдемте посмотрим. Печка тоже в таком едином комплексе. Мы туда ненадолго пойдем, это я раздет. На улице еще. Вот такая печка. То есть печь мудреная тоже. Не очень ее, что называется, сильно эксплуатируют. Да, вот, кстати, вот отверстие для притока воздуха для камина. Вот. Почему закоптилась она, тоже пока загадка. Надо обсудить это дело с заказчиком. Ну, любой вещью надо научиться пользоваться. Давайте сбоку еще снимем. Вот так. Любой печкой надо научиться пользоваться, узнать, что называется ее характер. А если ей пользуются мало, естественно, ну, что-то непонятно, она требует внимания, и надо ее, в общем, изучить, ее характер. Я думаю, если будет желание, все это узнается, и будет все работать так, как надо, потому что внутри все, ну, все правильно. Да, ну тут пока не будем рассказывать все эти тонкости, особенности этой печки. Возможно, если будет интерес, снимем отдельный ролик. Так, ну вот, пожалуй, все. Подписывайтесь. Еще будет интересного много всего. Ставьте лайки. Всего хорошего.